Когда-нибудь, пускай не очень скоро, я рулевое круче поверну и удивлюсь безбрежности простора, взлетая на последнюю волну. Соленый ветер поцелует в губы, рванется парус, полный синевой. И звезды, как серебряные трубы, о чем-то пропоют над головой. И я увижу тонкие туманы, далеких стран резные города и островов зеленых караваны, бредущие неведомо куда. Беспечный маг представит без утайки невиданный блестящий маскарад. И будут плакать розовые чайки, что я один во многом виноват, что Божий мир прибудет до и после чудесней грез и совершений слов. Не для того, чтоб я скитался возле одних и тех же белых берегов. Я отрекусь от прежних упований, и будет мне отмерено сполна сусальных снов и радужных мерцаний, и упадет последняя волна.